Если вы заметили нарушителей, которые разводят огонь в неотведенных местах, звоните сразу диспетчеру по телефону 8 911 338 61 31. Тушение пожаров осуществляет Мурманская база авиационной охраны лесов. Усилить безопасность потребовал и Госпочнадзор, только уже от председателей гаражных кооперативов. Нужно убрать свалки, оборудовать спецплощадки, установить контейнеры и организовать вывоз мусора. Владельцев гаражей призывают навести порядок внутри, поставить светильники закрытого типа. Запас топлива не должен превышать 20 литров. В наличии должны